сказка, Алисушка, что мы будем читать? Сказка про акулу-помышонка. Отлично. Пела ночью мышка в норке. Спи, мышонок, замолчи. Дам тебе я хлебные корки и огарочек свечи. Отвечает ей мышонок. Конецок, слишком тонок. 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 Лучше, мама. Не пиши. Ты меня купаешь. Побежала мышка-мать, стала утку в няньке звать. Приходи к нам, тетя утка, нашу детку покачать. Стала петь мышонку утка. Га-га-га, усни, малютка, спи, мышонок. После дождика в саду червяка тебе найду. Глупый маленький мышонок очищает из фасонок. Нет, твой голос не хорош, слишком громко ты поешь. Побежал мышка-мать, встань на жабу, меня не звать. Приходи к нам, тетя жаба, нашу детку покачать. Стала жаба важно квакать. Ва-ва-ва, не надо плакать. Спи, мышонок. До утра. До утра. Там теперь я комара. Глупый маленький мышонок очищает из своего солнок. Нет, твой голос не хорош. Очень скучно ты поешь. Побежал мышка-мать. Тетю. Тетю, нужно няньки звать. Приходи к нам, тетя, нужно нашу детку покачать. И ку-ку. Поет лошадка. Поет лошадка. Спи, мышонок. Сладко. Сладко. Повернись на правый бок. Да? Овса тебе мешок. Глупый маленький мышонок очищает из фасонок. Нет, твой голос хорош. Очень страшно ты боешь. Побежал мышка-мать. Тетю? Тетю Сминку няньки звать. Приходи к нам, тетя Сминка, нашу детку покачать. Стала свинка. Хрипло хрюкать, непослушного баюкать. Баю, баюшки, хрю-хрю. Успокойся, говорю. Успокойся, говорю. Глупый маленький мышонок, отвечает из просонок. Нет, твой голос ты хорош, очень грубо ты поешь. Побежала мышка-мать. Стала думать мышка-мать. Надо курицу позвать. Приходи к нам, тетя Клуша, нашу детку покачать. Курица нашу детку покачать. Закудахтала наседка. Кутку, да. Не бойся, детка. Забирайся под крыло. Там и тихо, и тепло. Маленький мышонок отчищает из фасонок. Нет, твой голос не хорош. Так вовсе не уснешь. Так вовсе не уснешь. Побежала мышка-мать. Тетю. Стала щуку в няньке звать. Проходи к нам, тетя щука, нашу детку покачать. Стала петь мышонку щука. Не услышал он ни звука. Разевает щука рот, а не слышно, что поет. Глупый маленький мышонок очищает из фасонок. Нет, твой голос не хорош. Слишком тихо ты поешь. Побежал мышка-мать. Стала кошку няньки звать. Приходи к нам, тетя кошка, нашу детку покачать. Стала петь мышонку кошка. Мяу-мяу, спи, мой крошка. Мяу-мяу, ляжем спать. Мяу-мяу, на кровать. Глупый маленький мышонок отчищает из фасонок. Нет, твой голос не хорош. Глупый маленький мышонок отвечает из просонок. Ну-ка, что же он отвечает? Очень
голосок. Ой, так хорош, очень страшно. Очень сладко. Сладко ты поешь. Угу. Побежал на мишка мать. Погнали на кровать. А вот она мишенка. А вот он мишенок. И сикрупова мишенка, а мишенка не видать. Вот это да! А теперь дальше идет сказка об умном мышонке. А вот она. А вот он, мышонок. А ну-ка, вот он. Унесла мышонка кошка и поет. Не бойся, крошка.